Так. Запуск на холодную. Заводи. Заводи. Холодную вроде стука нету. Сейчас ждем прогреется, будем газовать. Стук где-то вот в этом районе, как раз таки 4-го цилиндра. Выскакивает ошибка по клапанам АВСС, но я не знаю, может ли это из-за них стучать, из-за того, что он фазы распределяет неправильно, не знаю, там какая-нибудь личная детонация или еще что-нибудь, может из-за этого стучит, понятия не имею. Но вчера ехали, ну стучал именно при сбросе газа, начинал именно стук на прогретом двигателе. Сейчас прогреется, погазуем, послушаем. Вот стук какой-то появился. Такой приглушенный стук. Соответственно, я думаю, либо вкладыши, либо электропорш, не знаю, что еще. Сейчас оборотов 1000 до 2,5 дай, это же не даст. Сейчас подгазуем. Еще раз.